Результат нашего двухдневного труда в этой большой куче. Еще потолок осталось в зале ободрать. Чем-то они сейчас с Евдокией благополучно занимаются. А я жгу. А там, смотрите, мимоза уже расцвела. Казалось бы, еще тепла нет, а она уже расцвела. И здесь, как всегда, фонари горят круглосуточно. Вот. А вон наш домик. Домик Евдокии. Вот. Туда я не ходила еще, в ту сторону. Но вид на море. Вид на море. Воздух такой чистый. Видите, какое морюшко? Там даже какой-то кораблик вон, вдалеке. Вот, Сухум внизу. Сегодня гор не видно. Все затянуло. Там дождь, наверное. Поэтому ничего не видно. Но тишина, птички поют. Красота. И мимоза цветет. Вон как она уже зацвела вся.